Дверь установленная в проем из пенобетона. Имеет контрраму для того, чтобы связать монтажные уши двери с вот этой обратной рамой и стянуть ее в проеме. с замковой стороны стальная пластина для того, чтобы нельзя было с наружной стороны раскбить пенобетон, засунуть руку и открыть барашек двери ну, или получить какой-то доступ к барашку и к верхнему замку. Бетонную перемычку тоже забурены штыри, они держат дверь. От движения, от подвижек в будущем вправо и влево. Проседание.